Здравствуйте! В эфире Саша Новости. Я покажу свой вентилятор, который я сделал из Lego Education. Вот, смотрите, какой классный. Сам собирал на компьютере своем. Вот. А вот эту штучку мы придумали вот сами. Ой, тут сломалась одна штучка. Вот. Ну, мигает тут она пока что. И вот об этом я сейчас расскажу. И еще, я не успел. Вот я позвонил, полицейский мне позвонил и сказал, что он не сможет приехать. Там еще один бандит что-то украл, но он приедет на втором, на шестом ролике. Вот, это вот потом, когда мы пятый снимем. Вот на пятом он уже придет, потому что всех бандитов уже убрали, и я расскажу о Басике, но это с полицейским. А вот еще я хочу рассказать, вы знаете, что у меня кровать-диван. Кровать-диван. Еще я в гостиной сплю, представляете? Это так классно. И еще я много найду новостей, что вы прям улетите в космос. До свидания.